Здравствуйте. Меня зовут Аня Герасенко. Я не представляю здесь именно себя, я представляю инициативные группы харьковчан, которые еще в конце марта объединились для того, чтобы максимально эффективно помогать армии. Потому что тогда получили задвоение заказов, один список гулял бесконечное время по интернету и так далее. То есть мы просто собрали людей по соцсетям максимально, все, кто помогали армии, постарались найти всех. И начали оказывать помощь, распределив полномочия и зону ответственности. Я хочу сказать, что наша группа Help Army, э, у нас есть интернет-сайт, она, в общем-то, открыта для сотрудничества, потому что на самом деле мы просто представляем собой очень небольшую частичку людей харьковчан, которые помогают, э, помогают нашей армии. Э, я хочу сказать, что, знаете, в Харькове, как э, я харьковчанка, и э, здесь вот. Всегда тревожно, и ты ждешь, да, уже на протяжении двух месяцев, э, что придет война. Но когда я побывала за изюмом немножечко дальше, я поняла, что на самом деле, какие вы все молодцы. Я имею в виду харьковчан, которые нашли в себе мужество выйти и заявить о своей позиции, заявить о том, что просто так то, что случилось в Донецке и в Луганске, не будет. И именно вот эти караваны той помощи, которые пошли поначалу в проходы, ведь они очень четко показали людям, которые собирались нас защищать, поскольку мы разговариваем на русском языке, что на самом деле русскоязычные харьковчане не желают здесь видеть никакой другой армии, кроме Украинской. Самое важное в нашей помощи, и я здесь не, не стою для того, чтобы попросить у вас денег на помощь армии. Самое важное, я считаю, это даже не материальное обеспечение. Это то, что нам говорят военнослужащие, когда мы им привозим какую-то помощь. Они говорят о том, что впервые за 23 года они вдруг увидели тот народ, который они должны защищать. И вот именно вот эта вот моральная поддержка военнослужащим, рисунки, которые мы тоже собираем и постоянно отправляем э, и под Славянск, и на гору Карачун, там где сейчас наша 95-я аэромобильная э, бригада Харьковчан находится это не менее важно, чем э, материальная помощь в виде каких-то запчастей, хотя иногда она жизненно важна я хочу сказать, что самой большой потребностью э, для наших военнослужащих являются флаги, то есть они их постоянно просят, вы знаете, в конце марта, когда вы помните, было очень холодно. И хотя танки да, взорвались в эти окопы, и нельзя было демаскировать расположение блок частей и позиций наших военных, они все равно выставляли эти флаги, потому что они говорили, знаете, холодно, ветер пронизывающий, так жутко и тревожно на душе, а ты выйдешь из своего там, из какой-то фермы, где тебя поселили, где не было ни спальных мешков, ни карематов поначалу. Вы, вы все прекрасно это помните, потому что я уверена, здесь практически каждый из вас внес свою лепту в помощь армии. Ты вы, выйдешь, посмотришь на этот флаг, вот хоть что-то яркое, вот это пятно, и ты понимаешь, зачем ты здесь стоишь. Потому что многие наши части стояли в каких-то лесочках, оторванные вообще от мира, никакой связи, никакой информационной поддержки и так далее. И многие активисты, я уверена, стоящие здесь, э, их задача была просто найти этих людей и вообще спросить, ребята, что вам надо. Я хочу вас поблагодарить за то, что Харьков, ну просто не все, конечно, из вас сейчас поедут в Изюм, чтобы как бы ну, вот прочувствовать вот эту вот атмосферу страха. Но вот Харьков, да, вот жёлто-блакитный, И вот с этой вот энергетикой, которая постепенно меняется, вы все прекрасно помните, каково было в январе, в феврале, в марте, что она очень пластическая, она теплеет. И на самом деле наша группа, она создана не для того, чтобы вот материально помочь армии. Я уверена, что со временем вот эта вот сетевая структура, которая очень... Э, flexible, да, и очень мобильная по своей сути. Мы же все передружились. Люди, которые могут там помогать транспортом, люди, которые могут писать информзапады, люди, которые могут там проводить журналистские расследования. Ведь когда вот эта вся ситуация пройдет, она нам не зря дана. Она нам дана сейчас для того, чтобы мы все созрели как гражданское общество. Потому что пока нет критического момента. Всем, ну, как-то лень созревать, лень куда-то ехать, лень помогать и так далее. И э, последнее хочу сказать что на самом деле мы помогаем не украинской армии и мы помогаем не войне. Это все делается ради мира, ради того, чтобы у людей в Харькове был бизнес да, сохранялись те связи которые сейчас э, отрезаны вот донецкая луганская область когда прекрасные бизнесмены знают как, каково это потерять часть своего бизнеса поскольку э, нарушены транспортные сообщения и так далее э, это помощь которую вы оказываете в общем-то сами себе потому что мы все знаем как критически важно сохранение мира. Мы помогаем в том числе и спецбатальону. Я хотела бы сказать о том, что есть такая структура, она создана при инициативе Арсена Авакова, Антон Геращенко был ее инициатором, спецбатальон при МВД. В общем-то, это структура, которая создана из патриотически настроенных людей. Я знаю, что там часть есть и самообороны, и часть людей активные, евромайдановцы, харьковские. Это тоже структура, она создана как территориальная оборона, ну, потому что, к сожалению, мы увидели, что наша милиция не всегда готова нас защищать. И тем не менее, я хочу вас попросить победить в себе прежде всего, я не думаю, что я обращаюсь той целевой аудитории, но тем не менее, вы все прекрасно помните разгон наших демонстрантов и то бездействие милиции, которое было 6-7 апреля. Я прошу вас, все вот, знаете, жалобы, которые возникают где-то в Фейсбуке, в разговоре с друзьями, они всегда остаются жалобами. Пока вы не научитесь официально жаловаться в органы власти, писать информационные запыты, ставить конкретные вопросы и требовать от них конкретных ответов, к сожалению, это все останется опять-таки на бытовом уровне. Вот данная ситуация, она как раз нам и дана. Всем перезнакомиться, активно начать проводить какие-то свои маленькие акции, классные. Мы можем давить только позитивом, мы можем э, давить только любовью, как это не не, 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 не парадоксально звучит. Делайте какие-то свои акции, берите часть ответственности на себя, определяйте для себя то минимальное поле ответственности, которое вы можете действительно нести за это ответственность и быть в курсе событий. И тогда, безусловно, у нас, у нас будет мир, и не будет такого, как сейчас в Донецке и Луганске. Спасибо вам всем.